с вами я, Слайм, и мы начинаем проходить новый хоррор. Называется Метель, и, ну, давайте начнем. Так, сквад. Программист. Топси, пацаны! Топси это этот, как его? Кто его знает? Оставьте лайк, кто знает Топси. Так, и, ну что, я так думаю, так, у нас есть тут Аун, Эмили и Адель. Так, почему Адель скоро это кто вообще такой? Так, Адель уровень, так, получается, у нас есть, получается, Аун и Эмили. Или, ну да, у нас есть, ну, получается, тут у нас две головы. Первая, походу, вот это вот, потому что он первый. Ну, давайте, прекратите маньяка и сбегите из дома. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне Ладно, показалось, ребят, я так думаю, что в ну, лесу не кто-то... интересно это. Давайте начнем. Ребят, мы начали. Что это такое? Это вообще нормально, то, что меня в клетке держат? Пацаны, мне страшно. Отмычка. И зачем она нам? О, какой-то... Отмычкой какой-то Ну, давай. Нужно выбираться отсюда. Русская озвучка. Еще даже тут есть. Я думаю, там тупая история. Он только это рассказывает. А ну-ка. Давайте возьмем. Ничего я не понимаю. Что-то делать надо. О, какая-то бумажка. Ой, не люблю много чего. Погодите, пароль. Пароль это север, запад. Какой-то север, запад, восток и юг. Ну, север, по логике, это так. 9. Так, 96, 05, 96, 05. Ага. Ну окей, 96, 05. Окей, а куда? Твою же мать! Что это за шум? А что делать? Что за время? Куда? Нужно поскорее вернуться в клетку. Сюда вернуться. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ну, хаотики не надо. Идет-то. Так, ладно, ребят, я молчу. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Это что еще за пельмень такой был? Что это за чебурек? Так, что за чемодан? Ящик замка. Опа. Подождите. Так, смотрим, куда пробовать. Опа. Четырехзначный, погодите. Возможно, это как раз он 9605. Сейчас попробуем ввести. Ух, надеюсь, все правильно. Так, 9605. О, что за дверь? Что за... вот. Что за дверь?
Шкафчик. Так, что-то... О, как раз синее. О. Ой, она как раз походу. Прикольно. Так. Дальше куда? Здесь ничего? А куда этот гаечный ключ? Так, крышка унитаза привычная на бо... Ну-ка, здесь. На бол. Отлично. Так, отодвигайся. Так, опа. Нет, нет. Что это за шум? Чё? А, возможно, надо закрыть дверь. Сейчас попробуем закрыть. Так, дверь закрыть. Так. Походу, не надо, чтобы он что-то заменить. Так, все. Здесь я все закрыл. Ёхарный барбарикин. 6 минут. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Можно выдохнуть. Так. Что? Выходим. Окей, дверь открыли. Это болторез. Ну, обычный, может, металл. А ну-ка. Что это такое? Часть кирки. А, вот, еще кирку маленькую. Вот. Что слил? О, здесь вода была. Погоди, на что она была прикручена? На винт. Отлично. А зачем? Стоп, а чё? Это календарь подозрительный. Чё он? Он мерцает. Спалил. Ну, походу сюда, все надо как раз совершить. О, Рена кирка. Так. Календарь я вернул, потому что это по логике надо. Не знаю, зачем эта веревка, и лучше ее не трогать. Какого черта? Так, быстрее. Думаю. Так, ну вроде бы он должен чувствовать. За 8 минут человек. А что дальше ты там делать? Там вроде бы тупик. Там больше ничего нет. Чё? Что это за кирпич? Зачем мне кирпич? Что за кирпич? А? Так, погоди-ка. Это не кирпич, это какая-то коробка. Что-то здесь не так. Торчит. Видимо, показалось. Что мне делать? Чё? А чё за лифт? Что за рычаг? Это не 100%, это доска можно взять, потому что она отличается.
Кстати, это что? Дверь. Мой засов. Мне нужен дверь. И это, походу, лифт. А ну-ка, дали его ключ. Давайте его включим. Лифт. Нет питания. Погоди. Провод идет к ней. Так, и дверь. Вот как раз. Перекладины просто подряд. Вау. Ой, давайте. Лифт. Нет. Что это за шум? Куда бежать? Ну точно не в клетку, уже лежи ведь. Сейчас они. Давай, быстрее. Я согласен, давай да быстрее, я так думаю тебе. Ребят, если... Живо открывай дверь. А рычаг, походу, сюда нужно. Там квадрат. Походу, он... Да ладно. Так, ну что, быстрее, мне нравится. Мне здесь вообще капец не нравится. Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! А? Да, я тебе тоже, я тебе это уже желаю. Стоп, а зачем тебе вообще этот проход? Зачем тебе вообще этот проход? Ты можешь мне... Ой, зачем нам вообще этот проход? Ой. Опа. Ты чё, вторая... Это вторая глава? Десять минут 50 секунд. Ну, ребят, я так думаю, что на этом моменте можно и закончить. По-моему, игра обалденная, атмосфера. Ребят, ну, по-моему, атмосфера капец просто. И, по-моему, игра очень крутая. И, блин, ну она реально... Ну, она крутая. Короче, ребят, я на этом буду заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и жмите, конечно же. И прожимайте наш любимый колокольчик. Всем покедова.